Так, если у вас скрипит манжета, ну вот я снял ее, полностью я везде вычистил. Там такой налет был, что кошмар вообще. Караул. Вон там. А вон там, так это вообще между манжетой и вот этим барабаном. Прям я вот сделал такую штуковину, крюк прям, чтобы вот так вот тут все ушкрябывать. Вот это все шкрябать надо. Вон там, особенно вот здесь внизу. Вот так раз. И вот, видите, вот такое приспособление. Вот. И прям шпателем я вот так вот туда. Раз. Сейчас покажу. Вот прям вот таким макаром. Вот это все сошкрябало. И буду ставить сейчас. Как снимать. Там есть видео на YouTube. Вот такие там эти. Вот, а тут у нас фильтр стоит. Фильтр надо полностью снять, если он трещит. Ну, перевернуть машинку. Вытащить фильтр, этот насос. Плоскогубцами вытянуть прям вот этот, что там, крестовина такая. Прям подтащить. Или отверточкой подцепить. И там тоже такой налет. Там просто вообще все было забито этой накипью. Так что, вот из-за того, что скрипит она, вот она вся здесь, вот, налет этот весь дает слой, и за это скрипит. Так что вот, и вот она еще отрегулировать надо, если тут чуть больше зазорчик, тут чуть меньше. Я думаю, в моем случае это нормально будет. Вот такие вот дела. Вот здесь фильтр, его надо полностью разобрать и вычистить конкретно. То есть не просто открутить и вытащить, а снять его полностью. 3 болта раскрутить там, дернуть за крестовину эту, которая крутится, плоскогубцами дернуть. И внутри там все почистить, потому что там вообще слой конкретно. Прям куски, не знаю, такого твердого всего. Вот, помог.